День Победы мы празднуем в мае, и забыть этот день нам нельзя. Мы героев страны вспоминаем, что шли в бой, не жалея себя. Шли в атаку, даже не зная, чем для них обернется бой. Сколько их той журавлиной стаи, так и не вернувшихся домой. Нелегко она далась, победа, и не смеем мы об этом позабыть. Воевали наши прадеды и деды, чтобы нам под мирным небом жить.